which we are calling baithak. Baithak, the word actually means to sit and watch or to have a small sitting gathering. And that is more like an intimate audience. Добрый вечер, дамы и господа, добрый вечер, дорогие друзья. Мы рады приветствовать вас на серии наших, на новой серии наших концертов, которая называется «Бета». «Бетек» — это в основном переводится как «смотреть», вернее, «сидеть и смотреть». Или это так мы можем перевести как небольшое собрание людей для того, чтобы вот что-то вместе переживать. И это очень интересный опыт, вот, ну, так что добро пожаловать. Many of the young dancers who have been learning for many years don't often get many opportunities. Only in big festivals or sometimes maybe once a month or twice a month. But it is important for an artist to perform. And unless you perform, you won't gather experience. And also to perform in front of very close audiences, it's a different experience to create a rapport with the audience, to make the audience understand what our expressions are, what our movements are. It's very important. And that is why I thought that this series, slowly it will gather momentum, slowly more people will start coming. But we thought we should start it in the beginning of the year. We are in the month of January. And so we hope that in 2020, every month we will have one better, presenting two or three young, very, very talented artists. Очень много молодых студентов, танцоров, к сожалению, не имеют возможности часто выступать. Да, они репетируют в классах, но не выступают. И ведь до тех пор, пока студент не начнет выступать и почувствовать сцену, у него не будет опыта выступления, а, соответственно, их обучение будет не завершенным. Поэтому госпожа Уша Радзишкин, директор культурного центра, подумала, что вот такие встречи в маленькой аудитории будут очень полезны и для тех, кто выступает, и для тех, кто смотрит, потому что маленькая аудитория создает совершенно особую атмосферу, в которой можно сделать акценты на всем, и на эмоциях, и на движениях. Поэтому мы надеемся, и очень символично, что новую серию концертов мы начинаем в начале года, в январе. И госпожа директор надеется и планирует, что такие концерты будут повторяться регулярно, один раз в месяц. И вот сегодняшний концерт первый. И мы надеемся, что в последующем больше зрителей откликнутся на такое прекрасное начинание. This will be held on the last Saturday of every month, so that we keep some kind of a regularity in the whole series. And I request all the gurus and the young dancers, whoever want to perform, to kindly come and leave their names and their biodatas with our administrators, so that when we select, we also know that there are many more others who are in the line and whom we should give an opportunity. Мы планируем, что такие концерты будут проходить в последнюю субботу каждого месяца. Поэтому большая просьба к молодым танцорам, к их учителям, гуру, предоставить информацию о том, кто хотел бы выступать. Для этого вам необходимо подать эту информацию вашему байдету, видеоматериал нашим администраторам. Пожалуйста, мы надеемся, что много молодых танцоров захотят выступить в наших прекрасных концертах, и многие из вас будут вот в нашем списке выступающих. This hall is actually the class where dance training happens. And so it's very precious for all of us. But also I would like to inculcate in audiences who come to see classical dance or music certain important aspects which I think somewhere we lose out when we go to larger auditoriums. First of all of you kindly please put your mobiles on silent mode. That
That's one of the prerequisites for entering this hall. The moment you come in, your phones should be on silent. If at all you get an important call, I would request that you kindly get up, go outside and take your call. So that we don't disturb your, whatever calls you get. Apart from that, I would request that those who are sitting now, they should not get up and go when the item is going on, and they should wait for the dance to get over, and then they should get up and go out. These are two, three things which I think will be very important for the dancers and for the artists whoever are performing. Because when they perform, you must understand that they're trying to create something. And you know how difficult it is to create something. So you have to give them that kind of atmosphere to create. Этот зал, в котором мы сейчас находимся, это зал для изучения танцев. Здесь студенты изучают танец, разных направлений, разных стилей. И поэтому это помещение очень важно для нас, танцоров, для преподавателей и для вас, дорогие зрители. Поэтому огромная просьба сделать ваши телефоны беззвучными, поставить их на беззвучный режим. Если вдруг вам поступает звонок, который для вас очень важен, мы не хотим, естественно, нарушать ваше общение, тогда, пожалуйста, дождитесь конца выступления, конца номера. Не ходите, большая просьба, не ходить во время исполнения конкретного танца. Дождитесь конца позиции, можно выйти, ответить на звонок, прийти и продолжить просмотр. Дело в том, что танцоры, которые будут перед вами выступать, они будут создавать определенную атмосферу, будут стараться создать эту определенную атмосферу. Практически все из вас знают, что создать что-то, в том числе и атмосферу, это очень и очень сложно. И поэтому для того, чтобы этот процесс создания произошел, нужно определенные условия. Вот такими условиями и будут то, что вы не будете ходить и не будете отвечать здесь, в аудитории, на телефонные звонки. Надеемся на ваше понимание. Thank you so much. Welcome to Baithak. Today we are having two performances. We will begin with the Odissi recital and followed by a short Bharatanatyam recital. Both the dancers are extremely talented and wonderful dancers. I have seen them perform and I'm really proud to present both of them. Thank you so much. Спасибо большое. Мы начинаем наш сегодняшний концерт. Он будет состоять из двух выступлений. Первое выступление представитель Одиссии, а второе Бхаратнатьям. Обе исполнительницы молодые и очень-очень талантливые. Госпожа директор видела их выступление и говорит, что она была поражена тем мастерством, с которым эти выступления проходили. Еще раз добро пожаловать на новую серию концертов, которая называется «Бхаратнатьям». Добрый вечер, дорогие друзья. Очень рада видеть вас всех сегодня. Мы начинаем нашу программу с Одисси. И сегодня для вас будет выступать Ирина Кирбаум. Она начала заниматься Одисси в 2002 году под руководством известной российского педагога Виталины Лобач. Здесь, в культурном центре, при посольстве. И с 2004 года уже активно принимает участие в программах, фестивалях, посвященных индийской культуре не только в России, но и в Индии. Сейчас она является одной из ведущих солисток театра индийского танца «Омкара» и продолжает повышать свое мастерство под руководством нашей группы, Джатана Хабаты. И, конечно же, и сегодня свое выступление она начнет с Мангалчарана. Как традиционно всегда начинается любая программа Одисси. Это танец приветствия, когда танцор преподносит цветы Богу и таким образом освещает сцену и призывает всех богов благословить сегодняшнюю программу и это пространство. Мангалчаран, который сегодня исполнит Ирина, посвящен Богу Вишну. В нем говорится
о том, что Вишну – покровитель всех людей и всего мира, всей Вселенной. Среди вод Мирового океана он возлежит на огромном змее. Из его пупа вырастает прекрасный лотос, на котором восседает Бог Брахма. О, великодушный покровитель всех людей, к твоей защите прибегают все живые существа на земле. В своем величии ты подобен этой необъятной вселенной. Твое тело – цвета грозовых облаков. Рядом с тобой всегда пребывает твоя верная жена, Лотосаокая Лакшми. И все святые мудрецы прославляют тебя. Ты объект их медитации. О, Вишну, ты единственное прибежище для всех. Ты уничтожаешь все страдания и страхи. Слава тебе, Вишну, мы поклоняемся тебе. Рага Гуджари Тори, Тала Экатали и Трипута, хореография Гурустикан Махапатра. Thank you.
один из красивейших и сложнейших палави или технических танцев в стиле Одиссе, это Бихах Палави, поставленный на Рабу Бихах. Он был создан гуру Килчрана Махапатре еще в 1988 году и до сих пор исполняется по всему миру танцорами Одиссе и считается одним из самых сложных палави в Одиссе. К тому времени, к 1988 году, техника школы гуру Килчрана Махапатры уже достигла своего совершенства, особенно это касается четкости движений, в первую очередь движений торса и ребер, которым именно в хоране гуру Килчрана Махапатры уделяется особое внимание, как, наверное, ни в одном из их стилей Одиссе. Итак, Рага Бихак, Тала Экадали, хореографию гуру Килчрана Махапатры. Thank you.
Поспеши к своему дорогому сердцу Кришне.
Он ждет тебя с нетерпением. Ему кажется, что каждый шорох в лесу – это твои шаги. Но нет, это всего лишь птица села на ветку, и с нее упал листочек. Но учти, что твои колокольчики издают слишком громкий звук. Врагу подобны они во время любовной встречи. Поспеши скорее в лес, но надень темное сари, цвета твоих волос и черного ночного неба. Тогда ты сможешь пройти к нему, никем не замеченная. Тала Экатали, хореография Гуру Кимчрана Махапатры. Shankita Vadupayanam.
Yeah.
Madhava,
Thank you.
Yeah.
заключение своего выступления Мария исполнит Тилану. Эта танец обычно исполняется как раз-таки вот в конце, в финале сольной программы «Баратнатин». Это технический танец, который наполнен всевозможными движениями, пируэтами, прыжками, позами, переплетаясь между собой, они образуют необыкновенные рисунки, танцевальные рисунки, и танец напоминает ожившую скульптуру. Этот замечательный танец поставила, то есть хореография этого танца, Лила Самсон. Необыкновенная рага в Матаванте в исполнении Марии Женцовой. तदीम तदी जम तणम ततो मृगे Oh.
Some of the pieces that they presented are all masterpieces of their gurus, of the gurus' gurus. For example, she did Dheera Samire, and one of Guru Kelucharan Mahapatra's masterpiece, which we've all seen by him, performing by himself. And even what Pariya did, in fact, one of the pieces which he has done on Muthuswami Dikshita is a part of five compositions on the Panchabhuta. И действительно, некоторые композиции, которые вы сегодня увидели, являются настоящими шедеврами, которые поставили учителя Ирины Скоростенской и Ирины Комиссаровой, и даже учителями учителей их. Вот, и госпожа Уша привела примеры одной композиции, которую исполнила Ирина Бирбаум. Это действительно шедевр, который был создан гуру Келучарана Махапатра, великим гуру нашего времени.
И композиция, которую исполнила Маша Жильцова, она является одной из частей пяти частного произведения. Вот, это действительно шедевры. And I must share with you all that none of the compositions that they have done are easy. They are very in-depth in philosophy. There's a lot of meaning in everything that they do. And if you would have noticed, every word has a hand gesture to it. So it is like really internalizing the entire song to be able to present every word of it to convey to you not only the physical meaning, but also the metaphysical meaning, which is the actual philosophy behind the composition. И действительно, мне хотелось бы отметить, что вот те композиции, которые были исполнены, они наполнены глубоким философским смыслом. И если вы заметили, каждый жест этих композиций что-то означал. Каждое, вернее, каждое слово этих композиций передавалось определенными жестами. И это вот тот метафизический смысл, который несет композиции, особенно композиции Абхинаи, то есть смысловые композиции индийских классических танцев. И это очень важно понять, что ни одна из композиций, которые сегодня были исполнены, не была легкой. Ни в физическом смысле, ни в эмоционально-духовном смысле. И вот то, как девочки это смогли передать, это, конечно, очень большое достижение и их учителей, и их самих. And they both are very young. So at this age, to be able to understand a philosophy of another country, and to be able to internalize that, and then convey it to all of you, I think they certainly deserve a huge round of applause. Композиции и более того передать его вам действительно заслуживает всяческих похвал и больших аплодисментов. I want to thank each one of you for coming and for being such a wonderful audience, and I hope to see you all again on the 29th of February when we will be presenting a very short Carnatic music, which comes from South India, the same music that you heard when Maria was dancing. There's a young girl who has been to Chennai for 4 years and learned this music, and she's able to sing that beautifully, and I thought we should present her for the first time in Moscow. Nobody has ever learned Carnatic music and has sung, I mean, a Russian child. So I'm really proud of that girl. She's going to sing, and after that, of course, we have our very own senior dancer who everybody loves, Dimitri. So 29th February is the next date, the next Baithak, and I invite all of you. Госпожа, очень хотела бы поблагодарить каждого из вас, кто сегодня пришел и разделил с нами этот прекрасный концерт. Следующий Baithak назначен на 29 февраля. В этот день выступят два исполнителя, и первым вы услышите, всех приглашают на второй Baithak, и в этот день будут исполнена музыка стиля Карнатик, это музыка Южной Индии, именно она была использована в качестве музыкального сопровождения в выступлении Марии Жильцовой, и Ушиджи говорит, что удивительно, но то, с каким мастерством девушка, которая будет исполнять этот стиль, с каким мастерством она выучилась, восприняла этот стиль и может исполнять его, заслуживает самого высокого уважения. И впервые в Москве прозвучит пение в стиле карнатик, которое будет исполнять русский исполнитель, не индиец. И вторая часть концерта 29 февраля будет посвящена танцу Бхаратнатям. И
Этот танец исполнит один из наиболее заслуженных исполнителей из Москвы, Дмитрий Змеев. Спасибо.